дуэт «Хурма». Добрый вечер, дорогие друзья. Ну что, немножко добавим женского юмора, а то одни парни у нас здесь. Давайте под ваши бурные аплодисменты. Итак, представьте случай в лесу. Иванушка! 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 Коза, корова. Представьте, фрезеровщик, романтик на свидании. Пришла. Пришла. Угадай, кто? Коля, Коля, Коля. Итак, американец возле белорусского роддома. Оля! Оля! Что? Ху! Да не ху, а пи. А, девочка! Представьте, в Малорите открылся первый суши-бар. Официант! Да-да-да, я вас слушаю. Что это? Это суши. Это суши? Это суши. По-моему, это котлеты и компот. Котлеты и компот. Валера, готовь суши, тут походу гости из Бреста приехали. Итак, мы, девушки, продолжим эротической рекламой. У тебя есть телефон. И ты не выговариваешь букву. Буквы на касальнике. Так представьте, первая девушка-таксист. Девушка, здравствуйте. Да, здравствуйте. Я опаздываю на вокзал. 2 счетчика плачу, только быстро, пожалуйста, хорошо? Быстро? Да, присаживайся. Капец, как тебя сообразила? Наверное, всем будет знакомо это. Итак, представьте, девушка после первого опыта любви. А вот и оргазм. Сейчас просто нестандартный случай. Девушка, конечно, извиняюсь. А вы мне укол будете делать? Простите. Представьте, Памела Андерсон в душе. Что-то шепчет в тумане. Что-то шепчет. Девочки,